Мы когда-нибудь встретимся снова. И как раньше случится пожар. Ты не дашь мне промолвить и слова, почему я тогда убежал. Фонари в отражении лужи разольются в туманном дыму. Я застенчива и неуклюжа, подойду и тебя обниму. Я искала тебя в прошлой жизни. Среди тысяч ущербных людей мне повсюду мерещатся звуки наших будущих добрых детей. У тебя никого? Да, чего ты? Позабыла, что я однолюб? Знаешь, в каждой прохожей девчонке невозможно найти твой уют. Невозможно найти хоть ты тресни. Я ведь тоже полвека одна. И поклонникам где-то раз 200 говорила, что я влюблена. Это редкое и сильное чувство, когда в сердце другой человек. Ах, глаза твои. Это искусство. Даришь радость поднятием века. Я узнала тебя по походке. Ты бессмертный, но все же дурак. Пристрастился к вину или водке, и поэтому мятый пиджак. Знаешь, мне без тебя было дико. Я почти что отчаялся ждать. Твои демоны внутренним криком не дают мне себя обижать. Ну а как ты себе представляешь? Я тебя не смогла отпустить. Вот ты воешь теперь и страдаешь, и себя все не в силах простить. Мы с тобой одинаковой крови, и поэтому ты не серчай. Ну чего ты нахмурила брови? Я тебя приглашаю на чай. В темноте два дымящих окурка. И в обнимку сквозь каменный лес. Два бессмертных влюбленных придурка, что однажды сбежали с небес.